Okay. Давай. Вот, так лучше. Так лучше видно, да. Я в шоке, откуда бы я не вышла, что постоянно ты. Так, а опять Филиппа. Опять портит все. Ну ладно, закончили с этим. Дорогая Рита, в этот день я совершенно случайно попал в это общежитие замечательное. Я не знал, куда я иду. Я знал, что я иду в общежитие на день рождения. Но я не знал, что это общежитие Карбен Кокарова. Я первый раз пил столько коктейлей, первый раз пил столько вообще. И я очень рад, что этот мой первый раз был в честь твоего дня рождения. Пойдем. Вот. Я не индеец. Очень трогательно. Так, подождите, я Лену увидел. Лен. Лена не захотела нам ничего сказать. В общем, человек первый раз пил, как я понимаю. Нет, не первый раз пил. Первый раз столько пил. Столько пил. Вот. И я считаю, что все в жизни не случайно. Все не случайно. Я попал сюда как бы случайно, но не случайно. То есть, в любом случае, все где-то первый раз нажираются не случайно, да? Да. И многие, очень многие нажираются первый раз Карбен Кокарова, как я слышал. И я рад, что у меня это тоже первый раз случилось с Карбен Кокарова. Вот видишь, Рита, именно на твоем дне рождения человек познал всю культуру нашего университета. Вот. Именно на твоем, да. Так что, Рита, я желаю тебе любви. Любви не только к парню или к девушке, а любви ко всему миру, к людям, к творчеству. Еще не хватает только этого, пис, ну, знака. Пис. Пис, пис, да. Пис, да. Пис. Миру, мир и нет войны, да. Любовь, как у тебя на груди значок. Любовь, мир во всем мире. Вот у меня инь-янь есть, инь-янь. Но, правда, тут черное удалилось. Во всем плохом есть добро, а во всем хорошем нет зла. Вот это вот так должно быть в мире. Так будет в твоей душе и сердце. Любовь и добро в твоем сердце и вокруг тебя. В твоем творчестве, в душе и в твоих друзьях. Не обращай внимания на зло, на всяких негативных людей. Не борись со злом. Помогай добру. Это томатный сок. Я пью томатный сок за тебя, Рита. Спасибо тебе, Рита, за твой день рождения. И что я попал сюда в общежитие Карбен Кокарова первый раз. И первый раз многое у меня было здесь. Спасибо тебе, Рита. Я первый раз тебя видел сегодня, но я тебя люблю за это все. Спасибо. Как жалко, что Рита спит. Можно было все это ей так сказать. Ну придется. Она это увидит. Она придется, это увидит. Да, придется все смотреть так именно. Да. А вот еще заходит Витас, который сегодня не поздравил. А ну-ка, скажи пару слов для Риты. Рита молодец, она спит, но мы бухаем дальше, потому что праздник идет. За Риту пьем. Какая же ты сука, ты полная сука, Витас. Клима. Клима из какого года?